В Иране выбрали нового великого лидера. Его фамилия Хамейни. Это сын ликвидированного аятоллы, серый кардинал и черный банкир Ирана. Расскажем о нем все самое главное. Удар по американскому консульству в Дубае и обещание Трампа усилить удары по Ирану. Дональд Трамп приказал разорвать все торговые связи с Испанией за отказ помогать бомбить Иран. У Трампа большие неприятности с Конгрессом и Сенатом. Даже трамписты не поняли, зачем бомбить Иран. Марко Рубио едва унес ноги со встречи с сенаторами. Израиль ударил по еще одному ядерному объекту в Тегеране. Макрон собирает европейскую ядерную коалицию. Даже Польша и Румыния говорят, что без ядерной бомбы, своей или арендованной, в новом мире теперь никак. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. По данным иранского оппозиционного СМИ Iran International, Моджтаба Хаминеи, старший сын ликвидированного аятоллы Али Хаминеи, был избран новым верховным лидером Исламской Республики Иран под давлением Корпуса стражей Исламской революции – КСИР. Его кандидатура активно обсуждается в израильских СМИ, однако официально в Иране это пока не подтверждено. Моджтабе Хаминеи 56 лет. Он известен жестким консерватизмом, как и его отец, а также тесными связями с КСИР и его добровольческим формированием Басич. Несмотря на отсутствие официальной роли при жизни аятоллы Хаминеи, Моджтаба был внесен с США в санкционный список в 2019 году. Моджтабу Хаминеи называют серым кардиналом и черным банкиром исламистского режима аятолл. В его руках были сконцентрированы как политическое влияние и теневой контроль над наиболее могущественной силовой структурой Ирана, корпусом стражей Исламской революции, так и контроль над финансовыми активами режима, теневыми операциями с использованием криптовалют и драгоценных металлов. Также сын аятоллы Хаминеи контролирует сеть банковских и гостиничных структур в мире, в том числе многочисленные объекты в Лондоне и Дубае, зарегистрированные на подставные компании и лица. Ранее сообщалось, что Моджтаба мог попасть в число 40 высокопоставленных лиц исламистского режима, погибших во время ударов по Тегерану. Его назначение стало неожиданностью, так как передача власти от отца к сыну в Иране после революции 1979 года считалась нежелательной из-за сходства со свергнутой монархией. Моджтаба Хаминеи родился в Машхаде в 1969 году, учился в городах Сардешт и Махабад, затем продолжил богословское образование в городе Кум. В 1987-1988 годах он участвовал в Ирано-Иракской войне. В дальнейшем считался наиболее влиятельным сыном Хаминеи, руководил Басич во время подавления протестов 2009 года и был тесно связан с политикой президента Махмуда Ахмадинежада. Таким образом, назначение Моджтабы Хаминеи на пост верховного лидера Ирана обозначает сохранение жесткой линии политики Хаминеи, усиление влияния КСИР и продолжение контроля над значительными финансовыми ресурсами страны, несмотря на революционную традицию и отсутствие официальной религиозной должности у нового лидера. Израильские и американские ВВС нанесли удар по зданию Совета экспертов в Куме, который отвечает за избрание нового верховного лидера Ирана. После авиаатаки местные СМИ показали кадры серьезных разрушений. Целью удара были высокопоставленные аятоллы, находившиеся в здании и участвовавшие в процессе голосования. Правда, иранские власти настаивают, что муллы в это время находились в другом месте. Новый удар Ирана по Дубаю в Объединенных Арабских Эмиратах. На этот раз беспилотник «Шахед» ударил по консульству Соединенных Штатов. После взрыва в районе консульства США в Дубае произошел небольшой пожар. Возгорание было оперативно ликвидировано, пострадавших нет. В сети также распространилось видео, на котором, как утверждается, зафиксирован момент удара. Госсекретарь США Марко Рубио заявил, что беспилотник попал в автостоянку консульства. По его словам, в результате атаки никто не получил ранений. Когда я шел сюда, я также увидел сообщение СМИ о консульстве в Дубае. Последняя информация, которую я получил буквально за секунды до выхода к этим камерам, заключалась в том, что беспилотник, к сожалению, ударил по парковке рядом со зданием канцелярии и вызвал пожар. В этом месте весь персонал находится на учете. Все на месте. Как вам известно, мы заранее начали сокращать численность сотрудников в наших дипломатических представительствах. Например, в Бейруте мы фактически свели присутствие к минимальному составу, так же, как в Багдаде и Эрбиле, а также в ряде других миссий. Нам, безусловно, повезло, но наши посольства и дипломатические объекты находятся под прямыми атаками со стороны террористического режима. Канцлер Германии Фридрих Мерц в третий раз встретился с президентом США Дональдом Трампом в Вашингтоне. Изначально переговоры планировались вокруг войны в Украине и торговых пошлин, однако на фоне начала военной операции США и Израиля против Ирана в центре повестки оказался Ближний Восток.
Мерц стал первым иностранным лидером, принятым Трампом в Вашингтоне после начала ударов по Ирану. Этот символический момент усиливает его политическую позицию, поскольку встреча могла быть перенесена. Мерц стремился продемонстрировать уверенность во время публичной части переговоров в овальном кабинете и готовился к вопросам по Ирану. Канцлер заявил, что испытывает облегчение в связи с тем, что иранскому режиму приходит конец, однако одновременно выразил сомнения относительно возможной эскалации, отметив, что остается неясным, к каким последствиям приведут ответные действия Тегерана для всего региона. Сегодня мы, очевидно, немного поговорим об Иране, и он нам помогает. Мы на самом деле очень хорошо к нему относимся. И, как вы видите, все идет хорошо. У них нет военно-морского флота. Он выведен из строя. У них нет военно-воздушных сил. Они выведены из строя. У них нет средств обнаружения воздушных целей. Они выведены из строя. Их радар выведен из строя. И почти все остальное выведено из строя. Так что посмотрим, как у нас все получится. Но мы справляемся очень хорошо. У нас отличная армия, и они делают фантастическую работу. Так что мы поговорим об этом. Мы едины во мнении относительно свержения этого ужасного режима в Тегеране. И мы поговорим о том, чего мы от них добьемся на следующий день, если они уйдут. Как я уже сказал, последние 2 дня в Германии мы поддерживаем Соединенные Штаты и Израиль в борьбе с этим ужасным террористическим режимом. Мы с нетерпением ждем следующего дня, когда нам предстоит обсудить стратегию, что будет после свержения этого режима, и нам нужно разработать стратегию для всего региона. Мы очень заинтересованы в совместном подходе и совместной работе, в том, что мы можем сделать. И это важно не только для американцев. Это чрезвычайно важно для Европы и чрезвычайно важно для Израиля и его безопасности. Поэтому мы действительно с нетерпением ждем возможности найти способы решения проблем, которые возникнут после этого дня. Каковы ваши ожидания от Германии? Что Германия может и что она должна сделать, чтобы помочь вам? Ну, я думаю, они позволяют нам высаживаться в определенных районах. И мы это ценим. Они просто создают комфортные условия. Мы не просим их высаживать войска или что-то в этом роде. Просто это уважаемая страна. У меня очень хорошие отношения с этой страной, особенно сейчас, с этим лидером, с этим новым лидером. Я думаю, он отличный лидер. Видите ли, мы вели переговоры с этими безумцами, и я считал, что они нападут первыми. Они нападут. Если мы этого не сделаем, они нападут первыми. Я был в этом твердо убежден. А у нас есть отличные переговорщики, замечательные люди, люди, которые делают это очень успешно и занимаются этим всю свою жизнь очень успешно. И судя по тому, как шли переговоры, я думаю, они собирались напасть первыми. А я не хотел, чтобы это произошло. Так что, если уж на то пошло, я, возможно, вынудил Израиль пойти на уступки. Но Израиль был готов, и мы были готовы. И мы оказали очень-очень мощное воздействие, потому что практически все, что у них есть, теперь выведено из строя, и количество их ракет значительно сокращается. Удивительно, но они наносят удары по странам, которые, скажем так, были нейтральными. Они долгое время жили вместе. Думаю, они были удивлены. Я тоже был удивлен. И теперь все эти страны воюют против них, и воюют очень активно. Дональд Трамп заявил, что наихудшим сценарием для Ирана будет появление нового лидера, столь же опасного, как и предыдущий, имея в виду покойного аятоллу Али Хаминеи, убитого в результате авиаудара в субботу. Господин президент, какой наихудший сценарий развития событий вы предусмотрели для Ирана? Ну, я не знаю, есть ли худший сценарий. Мы их сильно разгромили в военном отношении. Они все еще запускают ракеты. В какой-то момент они даже не смогут этого сделать, потому что мы будем поражать все их авианосцы. Мы будем поражать весь их ракетный арсенал. Знаете, они накопили все эти ракеты за последние несколько лет. У них их было много, они их много сбили, и мы их тоже уничтожаем. Думаю, худший сценарий — это когда мы это сделаем, а потом кто-то придет к власти. Кто будет таким же плохим, как и предыдущий человек, верно? Такое может случиться. Мы не хотим, чтобы это произошло. Вероятно, худшее будет, если вы переживете это, а через 5 лет поймете, что поставили на этот пост человека, который ничем не лучше. Поэтому мы хотели бы видеть там человека, который вернет все к жизни, ради людей. И мы посмотрим, что произойдет с людьми. Знаете, у них есть свой шанс. Мы сказали, пока не делайте этого. Если вы собираетесь выйти на протест, не делайте этого пока. Там очень опасно. Сбрасывается много бомб. Но я бы сказал, что это, пожалуй, самое худшее. В настоящее время коммерческие авиаперевозки на Ближнем Востоке серьезно ограничены, тысячи американцев оказались в затруднительном положении. Почему не было плана эвакуации? И кто отправляет самолеты для эвакуации людей?
Ну, потому что все произошло очень быстро. Мы думали, и я думал, возможно, больше, чем большинство. Я мог бы спросить Марко Рубио, но я думал, что у нас будет ситуация, когда на нас нападут. Иран готовился атаковать Израиль. Они готовились атаковать другие страны. Вы видите это прямо сейчас. И многие из этих ракет, которые попадают в него, стационарны. Они были нацелены туда в течение длительного времени на другие страны. Так что я думаю, что был прав. Мы атаковали первыми. И если бы мы этого не сделали, это могло бы быть, знаете, смотрите, мы бы их просто уничтожили. Их бы уничтожили. Президент США Дональд Трамп заявил о намерении разорвать торговые отношения с Испанией, назвав ее ужасной из-за позиции по операции против Ирана. Официальный Мадрид не поддержал удары по иранской территории и не разрешил использовать американским силам военные базы, находящиеся в совместном управлении. Испанские власти подчеркнули, что двустороннее соглашение с Вашингтоном допускает использование этих объектов исключительно в рамках международной законности. Премьер-министр Педро Санчес, в свою очередь, призвал к деэскалации на Ближнем Востоке и выступил за дипломатическое урегулирование конфликта вокруг Ирана. Испания вела себя ужасно. На самом деле, я сказал Скотту Бессенту полностью прекратить все сделки с Испанией. Во-первых, все началось с того, что каждая европейская страна, по моей просьбе, платила 5%, что они и должны были делать. И все были в восторге от этого. Германия — все. А Испания этого не сделала. И теперь Испания фактически заявила, что мы не можем использовать их базы. Мы могли бы использовать их базы, если хотим. Мы могли бы просто прилететь и использовать их. Никто не будет нам запрещать, но мы не обязаны. Но они были недружелюбны. И поэтому я сказал ему, что мы не хотим. У Испании нет абсолютно ничего, что нам нужно, кроме замечательных людей. У них есть замечательные люди, но у них нет хорошего руководства. И, как вы знаете, они были единственной страной в НАТО, которая не согласилась увеличить плату до 5%. Я не думаю, что они вообще согласились бы на что-либо еще. Они хотели оставить ее на уровне 2%, а они не платят эти 2%. Поэтому мы собираемся полностью прекратить торговлю с Испанией. Я не хочу иметь ничего общего с Испанией. Кстати, я недоволен и Великобританией. Тот остров, архипелаг Чагос, о котором вы читали, аренда, по какой-то причине он взял остров в аренду, а кто-то пришел и отобрал его у него. И нам потребовалось 3 или 4 дня, чтобы выяснить, где мы можем приземлиться. Было бы гораздо удобнее приземлиться там, чем лететь лишние часы. Поэтому мы были очень удивлены. Мы имеем дело не с Уинстоном Черчиллем. И мы имеем право, например, как мы говорили об Испании. Я могу завтра, а сегодня, что еще лучше, прекратить все, что связано с Испанией. Все дела, касающиеся Испании, имеют право прекратить. Эмбарго. Я могу делать с ними все, что захочу. И мы можем сделать это с Испанией. Что вы думаете? Ответ на этот вопрос довольно прост. Мы пытаемся убедить Испанию наверстать упущенное. Это составит 3% или 3,5%, о чем мы договорились в НАТО. И, как сказал президент, это правда, Испания единственная, кто не желает этого принять. И мы пытаемся убедить их, что это часть нашей общей безопасности, что мы все должны соблюдать эти цифры. И это 3,5% для военных нужд и еще 1,5% для нашей военной инфраструктуры. Поэтому Испания должна это соблюдать. Они были очень несговорчивы. Испания была очень несговорчива, как и Великобритания. Второй случай шокирует. Но сейчас не эпоха Черчилля. Я скажу, что Великобритания была очень несговорчива в отношении этого дурацкого острова, который они отдали и взяли в аренду на 100 лет. Возможно, из-за того, что коренные жители претендуют на этот остров, они даже никогда его не видели. Что это все значит? И они разрушают отношения. Это позор. Цены на нефть продолжают расти. Это ощутили на себе автомобилисты практически во всех странах мира. 3 марта майские фьючерсы Brent поднялись к $85 за баррель. Рост связан с угрозой Ирана перекрыть Ормузский пролив. Суда избегают прохода, на границах скопились сотни танкеров. Эксперты предупреждают, что блокада может поднять цены до $108 за баррель. Китай заявил, что примет необходимые меры для обеспечения собственной энергетической безопасности. Корпус стражей Исламской революции вслед заявил, что только китайским танкерам позволено проходить через Ормузский пролив. Дональд Трамп ответил, что флот США обеспечит проход всем кораблям и приказал обеспечить страховку судов.
Если цены на нефть некоторое время будут высокими, но как только это закончится, они упадут, я думаю, даже ниже, чем до начала пандемии. Члены Сената и Конгресса США от обеих партий устроили жесткий допрос государственному секретарю Марко Рубио. Главный вопрос – почему Дональд Трамп решил, что может начинать войны без согласия Конгресса? И в чем смысл того, что армия США сейчас делает с Ираном? Мнения, как всегда, разделились. Этот режим находится в предсмертной агонии. В ближайшие день-два наша огневая мощь будет подавляющей. А если добавить к этому возможности арабских сил, то это будет просто невообразимо. Крах этого режима близок. И цель состоит в том, чтобы он никогда больше не представлял такой угрозы, какой был раньше. Итак, я здесь, чтобы сказать вам, что для меня хорошая новость заключается в том, что, я думаю, региональные партнеры, арабские партнеры, будут вовлечены больше, а не меньше. Они не откажутся от участия. Они будут вступать в борьбу более прямым путем. И Иран совершил серьезную ошибку, напав на Кувейт, Катар и Саудовскую Аравию. Сейчас эти страны как никогда полны решимости навсегда положить конец этой угрозе. Поэтому я вижу, что в ближайшие дни против режима будет направлено больше неамериканских средств, больше самолетов, не принадлежащих США, больше ракетного потенциала, предоставленного нашими союзниками. Таким образом, возможности по нанесению вреда режиму возрастут не только потому, что мы более привержены прекращению этой угрозы, но и потому, что у нас будет больше партнеров для этого. Очевидно, что непосредственной угрозы не было. С одной стороны, президент заявил американскому народу: «Я полностью уничтожил их ядерный потенциал», а теперь он говорит, что это не так. Вот в чем проблема. У нас был секретный брифинг, который меня совершенно поразил отсутствием информации, оправдывающей сотни миллиардов долларов затрат и гибель американцев. Это типичный Дональд Трамп. Он метается из стороны в сторону, пока не найдет объяснение, которое удовлетворит большинство людей. Они меняли свои оправдания снова и снова, и мы не получили ничего, что хотя бы отдаленно напоминало бы уважительную причину для президента совершить акт войны, напав на другую страну. Так почему же мы все просто не можем сказать, что мир стал безопаснее и справедливее благодаря тому, что произошло? Не обязательно соглашаться со всем. Но, знаете, я единственный демократ, который не боится своей базы избирателей, кто скажет: знаете что, в целом это было хорошо. Не обязательно соглашаться со всем. Так что буду честен. Так почему же нельзя просто признать, что один из самых злых людей на Земле был уничтожен? Это хорошо. После этого операция в Ливии покажется детской забавой. Нет никаких сомнений, что это война. Они презирают американский народ, презирают его, потому что считают, что могут вести самую масштабную войну на Ближнем Востоке со времен Ирака и Афганистана. Без единого голосования, без единого публичного обсуждения. Меня просто шокировало то, как они, во-первых, игнорируют роль американского народа в решении вопроса о начале войны, и насколько явно они привержены бессрочному противостоянию без конца. А вот как госсекретарь Марко Рубио объяснил необходимость атаки на Иран. Суть в том, что мы, что президент, решили, что не получим удар первыми. Все просто, ребята. Мы не собираемся подвергать американские войска опасности. Если вы скажете президенту США, что если мы не начнем первыми, то погибнут еще больше людей и еще больше людей пострадают, президент ударит первым. Вот что он сделал. Так всегда будет поступать президент. Он всегда будет ставить безопасность и защиту наших мужчин и женщин в форме и всех американцев превыше всего. Он всегда будет так поступать. Именно так он и поступил. Кроме того, это угроза. Со стороны Ирана они прячутся за этими ракетами и дронами. Они хотели дойти до того, чтобы их нельзя было трогать. И тогда они могли делать с ядерной программой все, что захотят. И ради мира нельзя допустить, чтобы этот террористический режим получил ядерное оружие. Не при Дональде Трампе. Тем временем Пентагон назвал имена первых 4 американских военнослужащих, погибших в ходе военной операции против Ирана. В результате удара иранского беспилотника «Шахед» по американской базе в Кувейте погибли резервисты армии США. Капитан Коди Хорк, 35 лет, из Уинтерхейвена, штат Флорида, сержант 1-го класса Ноа Титинс, 42 года, из Белвью, штат Небраска, сержант 1-го класса Николь Амор, 39 лет, из Уайт-Беар-Лейк, штат Миннесота, и сержант Деклан Коади, 20 лет, из Вест-Де-Мойна, штат Айова. Официальный представитель армии обороны Израиля Эфи Дефрин заявил, что израильские силы нанесли удар по секретному ядерному штабу в Иране, который, по его словам, называется Мин-Задай, и уничтожили его. По словам представителя Цахал, иранское руководство после войны в июне 2025 года якобы переместило разработки вооружений на подземные объекты. Кроме того, в результате удара по Тегерану был ликвидирован командующий силами Кудс в Ливане Дауд Али-Заде.
Несколько часов назад армия обороны Израиля нанесла удар и уничтожила секретный ядерный штаб Минзадай. Сейчас вы можете увидеть этот штаб на экране, частично расположенный под землей в городе Тегеране. В этом штабе группа ученых-ядерщиков работала в условиях секретности, развивая и совершенствуя возможности и знания для создания ядерного оружия. После того, как мы серьезно подорвали их усилия по разработке ядерного оружия во время операции Амкилави в июне 2025 года, режим перевел часть своих возможностей в секретные бункеры. Режим попытался восстановить свои усилия и скрыть их, полагая, что мы этого не обнаружим. Истребители нанесли удар в самом центре Тегерана, целясь в Дауда Али-Заде, высокопоставленного чиновника корпуса стражей Исламской революции и командующего Ливанским корпусом. Али-Заде был агентом Хизбаллы от имени иранского режима и отвечал за координацию совместных боевых действий против Израиля. Он попытался атаковать Израиль с ливанской территории, и мы нанесли удар и уничтожили его на иранской земле. Президент Франции Эммануэль Макрон заявил о решении передислоцировать авианосец «Шарль де Голль» в Средиземное море. По словам Макрона, авианосец вместе с ударной группой уже направляется в регион. Он также сообщил, что вечером к берегам Кипра прибудет французский фрегат «Лангедок». «Шарль де Голль» — единственный авианосец Франции, введенный в строй в 2001 году. Полетная палуба по площади сопоставима с 2 футбольными полями и способна принять до 30 истребителей «Рафаль». Корабль оснащен ядерной энергетической установкой и развивает скорость до 27 узлов. С прошлой субботы война вновь охватила Ближний и Средний Восток. Спровоцированная ударами, нанесенными Соединенными Штатами и Израилем по Ирану, она распространяется по всему региону и имеет серьезные последствия для мира и безопасности всех. Исламская Республика Иран несет основную ответственность за эту ситуацию. Ввиду этой нестабильной ситуации и неопределенности ближайших дней, я приказал авианосцу «Шарль де Голль», его военно-воздушным силам и фрегату сопровождения взять курс на Средиземное море. Кипр, член Европейского Союза и страна, с которой мы только что подписали соглашение о стратегическом партнерстве, также подвергся нападению в последние дни. Это требует нашей поддержки. Именно поэтому я решил направить туда дополнительное оборудование противовоздушной обороны, а также французский фрегат «Лангедок», который прибудет к берегам Кипра сегодня вечером. По имеющимся данным, Израиль рассматривает возможность проведения наземной операции. Это также стало бы опасной эскалацией и стратегической ошибкой. В настоящее время в регионе находится около 400 тысяч наших сограждан, либо проживающих здесь постоянно, либо просто проезжающих транзитом. Мы организуем репатриацию тех, кто желает вернуться, начиная с наиболее уязвимых групп населения. Первые 2 рейса прибудут в Париж сегодня вечером. Премьер-министр Польши Дональд Туск заявил, что Варшава в перспективе может стремиться к получению собственного ядерного оружия на фоне усиливающихся сомнений в гарантиях безопасности со стороны США и общего курса Европы на усиление сдерживания. По словам Туска, Польша ведет переговоры с президентом Франции Эммануэлем Макроном после его предложения о временном размещении в странах-союзниках истребителей, способных нести ядерное вооружение. Польша крайне серьезно относится к вопросу ядерной безопасности. Как вы знаете, мы вкладываем значительные средства в будущие атомные электростанции, и Польша не захочет оставаться пассивной в вопросах ядерной безопасности в военном контексте. Мы будем сотрудничать с нашими союзниками, включая Францию, которая выдвинула это конкретное предложение, и по мере наращивания наших возможностей мы будем стремиться подготовить Польшу к самостоятельным действиям в этом вопросе в будущем. В марте в Париже состоится саммит по ядерной энергетике. Там у меня также будет возможность обсудить этот вопрос не только с президентом Макроном, но и с другими нашими европейскими партнерами. Польский премьер добавил, что контакты также установлены со Швецией и Данией, которые выразили интерес к инициативе. Следующий раунд консультаций, как ожидается, состоится 10 марта на саммите по ядерной энергетике в Париже. Среди других европейских стран в ней примет участие и Румыния, заявила во вторник министр иностранных дел страны Оана Тою. Она добавила, что вопрос об участии страны в проекте по европейскому ядерному сдерживанию находится на ранней стадии, и решение будет принято Высшим Советом безопасности Румынии. Что касается предложения Франции, то Румыния – одна из стран, приглашенных к участию в этих переговорах. Наши стратегические партнеры всегда открыты для продвижения дискуссий, касающихся безопасности. Что касается планов, объявленных президентом Макроном, мы благодарны за приглашение к углубленному диалогу о ядерной доктрине и ядерном планировании. На данном этапе это все. Ничего больше.